Так, в общем, всем привет. Хочу решить проблему с бряканием руля. Вот так вот он, на мелкой гальке, когда едешь, он брякает. У кого есть Hyundai Tucson, те знают. Так, я маленько разобрал. Кстати, видео найти поэтому вообще нереально. Поэтому решил записать. Там одно видео есть. Там много чего он разбирает. Такие. Вот. Первым делом вот эту крышечку. Вот она тут стоит. Снизу. Вот. Выемка, да. Отверточкой так поддели. Ну, резиночку вот сняли. Сняли крышку. Потом нижняя вот эта часть. Вот эта вот. Она прикручена. Раз. Два. Тут три. Потом на защелках она поверху. И тут две, по-моему. Сняли ее. Блок. Вот. Весь инструмент, который нужен. Отвертка такая, крестовая. Ключик на 12. И длины на 10. Этим ключом через этот руку так просунули. Вот эту штуку. Она легко достается. Штекеры цепили. Вытащили. Все, вот она. Вот они. Раз. Тут два. И вот тут болтик. Убрали. Все. И дальше. Вот он, этот усилитель. Вот этот. Вот выше он стоит. Вот один болт. Оттуда. И противоположно с той стороны. Вот таким ключиком его откручиваешь. Я уже открутил его. Откручивать очень неудобно. По миллиметру. Но можно. Вот, дальний, тот внутренний полегче открутить. Этот посложнее. Машины ездят, да? Вот. Я вчера разобрал быстренько. Поставил. Но скажу вам сразу, не повторяйте моих ошибок. Я решил резиночку потолще поставить. И в итоге у меня где-то трещинка тут пошла. Щелкнула, блин. Что-то. Так, где же? Может, показалось мне. Ну, в общем, он тугой стал. Брякать перестал, но туго. Что-то тут щелкнуло. Мне показалось, что ухо обломилось. Его даже не обязательно отцеплять. Так, и крестик этот остался-то. Где он, кстати? Так, вот отсюда вот достал. Вот она. Такая фигня, но я поставил толстую. Вот. Она скрипит и туго. Сейчас будем делать ее потоньше. Так, кстати, вот смазка. Вот какой инструмент понадобился. По идее, это все занимает 20 минут. Так, парни, короче, засада. Там крестик остался. Купил смазку, которую, блин, он не достается. Не знаю, то ли колонку сейчас снимать, то ли пробовать так попадать как-то. Сейчас попробую так, если нет, придется разбирать. В общем, попал, но забыл. Резиночку вставить, пришлось снова снять. Сейчас попробую снова. Так, с горем пополам вставил. Все, теперь вот берем болты и пытаемся вот так вот через низ. Видно, нет? Вот так вот и пальчиками закручиваем. Так.
Вот, подтянули, все. С той стороны легче затягивается. В общем, все закрутил. Вроде стало легче. Блин, кажется, дождь начинается. И все. То есть я поставил 2 миллиметра резинку. Хватило на месяц. Потом забрякало снова. И вот вчера решил где-то 4 миллиметра. Это туго. А сегодня полез. И так крестик этот не вытащил. Ладно, так вот попал. А то уж думал колонку снимать. Но, по идее, не надо снимать. Так попал. И все, сейчас собираем обратно все. Вот это. Сюда. Тут, в принципе, разбирать-то и нечего. Вот они. Болт, гаечки. Там штекер это защелкиваешь. И это, ну, тут вообще легко и просто. Так что вот, Hyundai Tucson. Всем спасибо. Всем пока.